было предоставлено, и что вы увидели, Да, вы действительно что банковские выписки за период с начала года. За весь этот период. Вот. То есть, вы выписали, То есть из тех, из того, что вы увидели, это банковские выписки. Никаких, никаких каких-то проплат, которые бы вот нас шокировали, которые бы не были связаны с хозяйственной деятельностью, нашего ОСББ не было. Это я вам сразу говорю. То есть были, значит, из проплаты, это проплаты на наши за вывоз мусора, там за электроэнергию и так далее. То есть это регулярные проплаты. Это не секрет, если кому-то это интересно. Но сказать суммы. Вот, никаких, Единственное, мы видели договор на инвентаризацию земли, который был официально заключен. Вот, никаких, в общем, я же говорю, каких-то не выявленных, вот, это не было выявлено, каких-то шокирующих доплат. Из того, что мы, вернее, расходов, да, нарушений. Ну, я, я говорю из каких-то проплат в поступления. Теперь по поступлениям немножко скажу, да? Поскольку у нас заключен договор с Укрсимбанком, по-моему, да? там э, вот в значит, там не везде, не всегда видно, от кого поступили деньги. Есть по реестру проплаты, я так понимаю, потом предоставляется реестр бухгалтеров. А да, да, всем. да. Поэтому вот из банковской выписки ведь, ну редко, когда действительно удается идентифицировать вот те деньги, которые вот пришли именно с квартиры. То есть там не видно. Это вот общее состояние по банковским выпискам, значит, поэтому то, что я говорю, нас, понятное дело, интересовали тоже куда идут деньги, какие вот проклады были там направо-налево, если были а это, так, как, никаких вот, кроме как за коммунальные услуги, по инвентаризации мы не видим. Вы не, да, не так, вы просто не нашли. потому что, -то что -то... я, я, как я, как я как

50 с квадратного метра какого-нибудь Это наш поход. Мы говорим о расчетах, которые пошли по банковской системе, о себестоимости услуг. Да, это немножко это разные не вещи. Не вещи. Тихо. Типа. Типа. Типа, да, я немножко не скажу, не что почему я говорю, что мы занимаемся банковские банковской К сожалению, было тяжело идентифицировать, в общем, и Поступления слушаем, и куда-то какие-то, в общем, наши долги. Долги, кстати, я не увидела, реестр наших долгов, то есть то, за что... что снимала Да, не почему? Не Потому что, что, к сожалению, бухгалтерия наша ведется очень примитивно. Я не скажу, что она не ведется совсем, но она ведется примитивно. Бухгалтер, который работает, он, ну, скажем так, ведет ее в ручном режиме. Мы не увидели у нее, так называемых, реестров незадолженности Не, да, вот... вот, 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 вот ну, вот это и вот сейчас Это было это а сделано. Да. Да. И наших долгов, перед кем мы должны. То есть если взять вот сейчас нашу отчетность, да, да. она не пойдет вот с теми цифрами, которые озвучила Ольга Павловна. Потому что, ну, к сожалению, так ведется бухгалтерия. Вот она ведется, я же говорю, Принималки". не на не надлежащим образом. А это вопрос ставили перед и направление поднимали. Еще в начале года. Да, какие-то шаги были сделаны в этом направлении. Действительно была куплена бухгалтерская программа, вот и начали вот. данных. С, именно для ОСДБ была куплена бухгалтерская программа. Восьмерка вот с, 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 с вот этим блоком, который позволяет вести э, э, все расчеты. С к Сожалению, она не была доведена до конца. Не просто не доведена до конца, но насколько вот позволяет, скажем сделать вывод, вот наш бухгалтерский глаз, она в начаточном состоянии. были а введены справочники что -то только да, жильцов, да, не были, да, вот, да, вот, что, что касается расчетов жильцов, это работа да, не, да, не да, было. Да. Поэтому не сейчас Ольга Павловна, по-моему, находит тоже понимание в этом вопросе. Надо все равно как бы бухгалтерию это приводить в чувство. Надо ее хотя бы с начала года восстанавливать. Да, еще его его нужно проинформировать, что, к сожалению, наш дом вот, который имеет тоже балансовую стоимость, он не стоит у нас на То есть бухгалтерий он у нас не стоит. Это а я значит, не нет технической документации, о чем я, выражаться я выражаться, выражаться. Мы отвечаем и за, как, вот, выключение... отвечаем за И как вот давал в комиссии, но, к сожалению, это тоже должно где-то подвешен. Не не То есть не вот, вот он на не нашем положении. Вот это

корыта, кто пойдет да, на нас самоубийцей. Слушайте, что вы опять полагаете? нужно понимать, что да, бухгалтер нужен, нужно же понимать еще, какой, какой да. как После работает, аудита как, пойдет. За какие деньги да. пойдет? пойдет. пойдет. Да. Аудит наведем, восстановим зарплату соответствующей рыночным пойдет. ценам пойдет. и все потянем. И будет как шелковый. я знаю его прекрасное значение. Поэтому и знаешь за какие деньги, и что нужно. Поэтому, если мы сейчас даже возьмем бухгалтера, он не пойдет работать на те деньги, которые... Это девушки. Да, конечно, это девушки. Девушки, Прежде всего, нужно, наверное, посетить вопрос. Параллельно искать бухгалтера... Сколько

А что вы кто подпишет эти в суды? Послушайте, мы разговаривали с нашим бухгалтером, мы а разговаривали с нашим бухгалтером, с Женей Николаевной. А что она сказала? Что она бухгалтерию а из не знает человек, сам признался, что она не знает, и она не потянет эту бухгалтерию. Значит, там, мы ну, вот такой бухгалтер, поэтому платит. Хватит. А теперь послушайте, что я вам скажу. Ольга Павловна, вы помните, я постоянно на протяжении всего лета, дайте мне сказать, что На протяжении всего лета мы просили с Людмила Николаевна у вас Долги Ганджа. Сколько нам должен Ганджа? Устно. Вы не хотели с нами Скажите сейчас. Скажите а теперь слушайте сейчас. Слушайте меня. Подождите а, две минуты. Мы, мы потом объясним. Э, послали, письменно письмо послали с подписями. Вы сказали, что эти письма не подлежат ответу, только последние. Я сказала, хорошо, дайте нам ответ на последнее. До сих пор его нет. А теперь, я не зря спросила у вас, сколько тысяч долго у нас? Вы мне сказали, 310. Я повторно спросила, на какое число? Вы сказали, на 31 мая, да? Вот у нас, отримал бухгалтер. 24 мая. 13.05, пожалуйста. Мая. Посмотрите. Это бухгалтер, это Людмила Николаевна просила выборку. И 5 числа бухгалтер наш позвонила ей лично, сказала, что то, что Людмила Николаевна просила, она сделала. Пришла Людмила Николаевна за 10 минут до собрания УСВБ, 5 сентября. Людмила. И что успела передать ей бухгалтер, то Людмила Николаевна взяла. То, что вот, нет. Вы, вы, вы. А, зашла Ольга Павловна и сказала, все, я запрещаю ничего не давать. Смотрите, новый запрет. Смотрите. Не предусмотрено не Законом за... за... не, не предусмотрено. Лавы... Не закон. не Послушайте, я не уверена, на украинском у меня не нет, это, не не это не самое. Ли, вот девочка не прочитает не все, что здесь написано, и заступник директору с продажу. И вот где Да не